Всем привет! Иногда мы думаем о глобальном, забывая о дне сегодняшнем и событиях, которые могут произойти прям вот сиюминутно, в ближайшее будущее. Сегодня я хочу вам предложить две позиции и расклад. Здесь и сейчас работать будем на цыганском оракуле, обычных цыганочках, моих любимых, моих девочках. У меня все оракулы любимые, я все оракулы люблю. Не хватает рук до всех дойти. Очень большая загруженность еще у вас, основная работа. Ну, я думаю, потихонечку я вам все секретики открою. Всех люблю. Здесь и сейчас. На что обратить внимание? Итак, первая позиция. По цыганским картам у нас проигрываются ситуации. Друзья, родственники, соседи, наш физический план, встречи, разговоры, болезни, радость, горе, здоровье и все остальное. До 6 пик негатив по линии прошлого, 7, 8, 9 пиковых карт показывают негативные программы, которые могут быть на сегодняшний день в вашей жизни. Итак, первая позиция. Десятка бубновая, десятка червовая. Секс, наркотики, рок-н-ролл. Деньги, любовь. Активная позиция, молодцы. Действуем во всех направлениях. Карты показали неплохо. Человек, который смотрит первую позицию, правильно заточен. Не спорить со своей совестью. Ждет отношения от окружающих такого же, как и сам относится к другим. Ну, посмотрим, так ли это, так ли окружающие нас воспринимают. Смотрите, бубновая девятка и бубновая семерка. Это сочетание карт стабильности, но не на 100%, как хочется, а от задуманного где-то 20%, конечно, не получается. Девятка крестовая, десятка крестовая – это карта трудоголиков. Тяжело, трудно, но я знаю, ради чего я это делаю, я знаю, куда я иду. Не все получается легко, очень много сплетен за спиной, очень много воды. В девятке пиковая, много зависти. Ну, знаете как, собаки лают, караван идет. Не так легко, как хотелось бы. И не так легко, конечно, в отношении с червовым королем. Червовый король – это тот мужчина, раньше, когда расклады придумывались, червовым королем у нас был официальный муж. Сейчас формат отношений поменялся, поэтому это тот мужчина, который сидит в голове. Отношения зашли в тупик. Вроде как все и не так плохо, но по четверке пиковая, но 4 пиковым картам, это карта как тупика. Если живем в семье, то как-то особых вот изменений братаемся, а не совсем получается. Если это отношение девочка-мальчик, то ждем предложения, а партнер тупит. Если расклад смотрят мальчики, то на сегодняшний день вам больше повезло, чем девочкам, потому что тупиковая ситуация у вас остается по линии прошлого, ну, может быть, в течение 4 дней, может быть, 4 недель, но вообще здесь проигрывается 18-19 апреля. Благодаря вашим крупным хлопотам, усилиям, дела сдвинутся с мертвой точки. В казенном доме трудности, ограничения, связанные, может быть, с какими-то проверками. Девочки, у вас любовь, любовь, деньги. Ну, смотрите, первый расклад у вас выпала
6 пиковых карт – это карта приостановки в делах. Значит, по физиологии, по здоровью обратите внимание на кровь. И это сердечно-сосудистая. Здесь у нас сердце. Может быть бронхи, конечно, но больше похоже на верхнюю часть. Может быть щитовидная железа, может быть сердечная, но больше похоже на сердечную чакру. Здесь проблемы могут быть с сосудами, низкий гемоглобин по семерке пиковой, то есть болезни крови, низкий иммунитет, низкий гемоглобин, предрасположенность к гипертонии и, скорее всего, давление сердечное, как-то у нас здесь идет тахикардия. По работе желудочно-кишечного тракта правильное питание, то, что вы делаете, в принципе, делаете правильно. Дальше. Проблема может проиграться и у девочек, и у мальчиков, связанная с рабочей линией. И вот эта зависшая ситуация, вот как тяжело, все трудно дается, не так легко оплачивается, вернее, знаете, как больше работаю, много работы, мало денег, будем так говорить. И вот это вот барахтание у нас продлится до июля месяца. То есть апрель, май, июнь, еще 3 месяца прям тяжковато. Кто ищет работу, здесь у нас, будем так говорить, 7 дней, 7 недель вы будете при рабочей линии. Не на 100% то место, где бы вам хотелось быть. Может быть, вы еще будете раз менять работу в октябре месяце, но либо в октябре месяце вас утвердят в должности, и энергия выравнивается. Благоприятный период июнь-август, открытие дорог, получение бумаг, разрешение споров в суде. Значит, у кого были судебные разбирательства, здесь идет, конечно, через обман, 7 мечей. Ваши оппоненты будут дурить, поэтому слову не верим. Все подписываем, документально утверждаем. Но здесь как-то вот больше смотрят, наверное, люди, которые находятся в постоянных партнерских отношениях, потому что выпала одна дама и один король. Отношения достаточно сложные. Если какие-то бракоразводные ситуации, то независимо от того, смотрит мальчик, девочка, девочка победит. Поэтому не надо пытаться обмануть, себе дороже будет. Если девочки смотрят, то здесь партнер будет вас пытаться обманывать. Словам не доверяем. Все прописываем на бумагах. Выпало 4 девятки. Это через болезненные, как ощущения, через страдания, получение счастья. Если болезнь, то выздоровление. Но выздоровление будет не... Знаете как? Это не то, что там вам неправильный диагноз поставили, да? Здесь, конечно, может проиграться оперативные какие-то вмешательства, но все будет очень успешно. Там за неделю сделаете и все забудете. Поэтому, если будут предлагаться операции, мы соглашаемся. Не паникуем, не боимся, убираем страхи. Само не рассосется. Начинаем деньгами, заканчиваем деньгами, бумагами. В течение 6 дней, 6 недель. Обобщаю. Ситуация по здоровью. Легкие, сердце, хроническое заболевание, медицинские вмешательства, выздоровление в течение 6-7 дней. Судебное разбирательство, бракоразводные процессы. Мальчики, не лукавьте, поступите по-честному, будет вам счастье. Потом будут гармоничные, хорошие отношения с женщиной, которой судитесь. Девочки, держите руку на пульсе, мальчикам доверять нельзя. Все по бумагам, но выигрывает девочка. По рабочей линии, где-то процентов у 40 может проиграться потеря работы. Не паникуем. Почему? Потому что в июле месяце
Не сразу. Апрель, май, июнь. Ну, апрель уже середина. Доработаете до конца апреля. Май, июнь. Перезагруз. И в июле получение зарплаты на новом месте лучше, чем было. По недвижимости. Перевернутый дом. Кто продает недвижимость, и она подзависла у вас уже, может быть, 10 месяцев, может быть, полгода продать не можете. Сделка по семерке. Покупатели придут начало июня. В начале июля полный расчет. Торг где-то 10%. Ну, будут борзеть, не отдавайте. Будут прям сильно сбивать цену. 10% можно уступить, ну, максимум 20%. Поэтому можете завысить цену. Так, что еще? Сейчас паролем посмотрим. Добавлять карт не надо, событий так очень много будет, будете просить еще пару часов. Для вас лично сильные переживания по поводу денежной энергии. Аккуратно тратим, 10% оставляем на счастливое будущее. В доме скандалы, неприятности, слезы, непонимание с партнером. По девятке пиковой, обратите внимание, могут быть измены. Если готовы потерять, копайте. Если еще морально не созрели, знаете как, если выяснить правду, то надо принимать решение. А выяснить правду и не принять решение, это значит позволить сесть себе на голову. Готовы потерять семью, если есть подозрения по неверности партнера? Копайте. Не готовы? Наберитесь терпения. Это не навсегда. Пара месяцев, и ваш блудный попугай будет дома. Для дома на сердце. Ну, чтобы было хорошо, добавьте сексуальной энергии. Первая чакра у нас отвечает за открытие дороги по деньгам. Семерка пиковая обмана червового короля, либо червового короля обманывают. Если девочки смотрят, то ваш партнер вас обманывает. Если мальчики смотрят, то вас обманывают по работе. Не верьте обещаниям, а берите инициативу в свои руки. И успокаиваемся мы вложением денег в недвижимость. Ну, наверное, ремонтные работы с августа по сентябрь, либо продажи, приобретение нового жилья. Но здесь вложение денег в недвижимость с августа по октябрь, извините. Оформление через казенный дом. У кого были задержки по строительству, в августе дом будет сдаваться. Но почему-то идет такая информация, что если были мысли по поводу продать недвижимость, то лучше продайте. И переложитесь во вторичку. Раз, два, три, четыре, пять, шесть пиковых карт. Негатив отходящий. Была негативная программа, связанная с мужчиной. Вашего партнера уводили, привораживали мальчики. Если казились, непонятно зачем, на вас были магические воздействия, но эта энергия уже отходит. В общем, паруем. Болезненные переживания за любовь отходят. Надежды не совсем оправданы. Иногда мы людям вешаем те ярлыки, которые им совершенно не свойственны. Сплетни отходят. Казенный дом отходит. Остались у нас девочки и мальчики. Значит, у мальчиков переживания по поводу рабочей энергии идут. Открытие дорог июнь-июль. Причем предложение работы, связанное с командировками. У девочек неоправданная надежда на червового короля. Пока еще остаетесь в тандеме, но на сердце пусто-пусто. 8 карт осталось. Поговорите по душам. Может быть, пропейте водичку. Помните, кто у меня был на приеме? Сыворотка правды называется. Недельку пьем, правду узнаем, принимаем решение. Если не готов,
Закрываем глаза на ситуацию, спим спокойно, само рассосется в течение 2 месяцев. Так, вторая позиция. События здесь и сейчас. Обратите внимание на старших родственников, те, которые находятся от вас на расстоянии. Там нужно будет, это скорее всего по линии мужчины, если смотрят парные люди семейные, то родственники мужа. Если смотрят мужчины, обратите внимание на маму, на старшую сестру. Им нужна ваша поддержка, помощь. Если смотрят девушки свободные, находящиеся в отношениях с червовым королем, у вас есть третьи лица, недоброжелатели. Чаще всего по пиковой даме проигрываются бывшие, которые не успокоились. В голове много иллюзий. И болтун находка для шпиона, вы в курсе? Поэтому поменьше рассказывайте о своих планах. Посмотрите, какая шикарная карта. Просто, вот знаете, как надо начинать, надо сразу закрывать гадание, когда выпадает вот такое сочетание карт. 8, 9, 10, туз. Это все карты денежной энергии, бумаг, денег. Здесь все, вот любой аспект возьмите. Банкротство, кредиты, работа, продажа, подарки, покупки, карьерный рост, проверки, экзамены. Все идет по прям высшему пилотажу. Когда выпадал бубновый туз в раскладе, расклад вообще заканчивали, чтобы не спугнуть удачу, которая идет к вам с июля по октябрь. И это, ребят, здесь с детской энергией связано. Вот правда. У кого дети поступают, поступят 200%. Ну, конечно, дороги надо открывать, готовиться. Кто не мог забеременеть, прям беременность на пороге. По шестерке бубновая 6 дней, 6 недель, ну максимум полгода. Беременность четко идет. Кто у нас одиночки, девочки, мальчики, здесь, скорее, мальчики одинокие, найдете себе партнершу по перепискам, а девчонки, прям не бойтесь, регистрируйтесь на сайте, в интернете, пиарьте себя в Инстаграме, в Одноклассниках. Здесь идет в вашу жизнь офигенское знакомство, просто, знаете как, бубновый король, человек, которого вы не знаете, вы с этим человеком не общались. Человек идет по переписке, по бумагам. Знаете, как вот вы раньше писали письмо неизвестному солдату, да, отправляли, когда интернета не было. Здесь вот не бойтесь регистрироваться, смотреть, клацать, ходить на свидание. У вас, смотрите, 1, 2, 3. 3 свидания, и вы ловите своего мужчину. Причем мужчину, настроенного на семейный интерес, мужчину, который хочет детей, чуть-чуть может проиграться моложе вас. Но это, знаете как, может быть полгода, но максимум на 6 лет. Если девочке 35, мальчику 29, ничего страшного. А если 50, а мальчику 45, вообще хорошо. Так, да, мужчина идет для любви, мужчина с опытом прошлого. Девочки, соперницы у вас есть, кто у нас в постоянных отношениях. Так, видите, расклад вообще немножко сложновато читать на цыганских картах, но будем так говорить. Так, если смотрят мальчики, все плохое у вас позади. Туз кубков и вы. Новый шанс, новые связи, новые знакомства. Все новое. Если смотрят девочки, которые находятся в стабильных отношениях, здесь у нас соперница есть 200%, но это соперница по линии прошлого. Скорее всего, это бывшая пассия, бывшая любовница, бывшая жена вашего мужчины. Она отходит. Сейчас еще в течение 3 месяцев, середина мая, середина июня, середина июля, может быть, этот человек у вас будет в жизни как-то проявляться, а потом ситуация выровняется. Обратите внимание на старших родственников, опять идет женская карта. Здесь могут проиграться
Несчастная любовь, будем так говорить. Несчастная любовь, разбитое сердце, человек в вашей поддержке будет нуждаться. Если по физиологии проверить гинекологию, однозначно воспалительные процессы по первой чакре идут и вены на ногах. Девятка пиковая, еще может быть крестцовая часть, и на шестерку на ноги падает. Это поясничный отдел позвоночника с ущемлениями там тройничного и седалищного нервов. Дальше. Мальчики, кто в поиске, выбор будет 3 женщины, причем, знаете, как Виагра просто. Блондинка, шатенка, брюнетка или там рыжая, белая, черная. Моложе возрастом, ровесница, старше возрастом. Девочки, если одиноки, карта одиночества заканчивается с июня по сентябрь. Новое знакомство на пороге, отношения будут развиваться, и я так думаю, к сентябрю вы замуж выйдете. Расклад чудесный во второй позиции. 3 пиковых карты. Тревожимся за деньги, но знаете, такое впечатление, что неплохо зарабатываем, а денег никогда не бывает много. И опрометчивые вложения не делайте и не занимайте, особенно женщинам старшего возраста. Там может проиграть событий, много карт воровать не надо. Для дамы, для мужчины, для дамы. Успех в казенном доме, удачная проверка, удачный выход из оформления бумаг. Для мужчин известие. Если тандемная семейная карта, то здесь прям четко 2 десятки совпадает до июня месяца. Решение вопросов с недвижимостью, переезд. Если общий бизнес, то смена места дислокации, и это будет во благо. На сердце, переживания за детей. Да понятно, что за деток мы переживаем, прям сильно переживаете. Я сказала, будет вам счастье, будет с детками все нормально. Дождетесь. Если поступаем, то вот июль месяц открывает дороги. Если беременность, то в течение 3 месяцев будет. И успокаиваетесь. Подписанием бумаг в июне месяце. Но здесь вряд ли смотрят люди, у которых какие-то судебные разбирательства. Здесь может быть кредитные обязательства. Смотрите, если вот вы брали кредит, допустим, здесь сокращаете на 1/3. Вот брали на 20 лет, закройте за 13, да? Брали на 10 лет, закроете там за 6. Здесь однозначно карта хорошая. В раскладе выпало 3 туза из 4. Не выпал пиковый туз, то есть работа пока сильно не напрягает. А может наоборот, по работе недовольство, но оно выравнивается в течение 3 месяцев, потому что дом, любовь, деньги, в принципе, все достаточно неплохо. Вот эти 3 пиковых карты, негатив от женщины, он будет еще идти 6-9 недель, 6-9 месяцев. Но это у тех, кто у нас находится в треугольниках, может быть, бывшие жены, может быть, бывшие пассии. Здесь на крайний случай не хочу обижать свекрови, не совсем ко двору девочки, но из-за того, что по детям может проигрываться, или не так воспитываете, или обижается, что внуков не даете, или злятся, что нет внуков. Но это все выравнивается в течение 3 месяцев. Поэтому вторая позиция. Хочу вас поздравить. Такие расклады бывают редко. Вложение денег в недвижимость, ремонты, покупки, мебели, все что угодно. Все во благо. Скорая дорога, путешествие легкое, неожиданное, может быть, к выходным будет. Известие приятное издалека о родственниках, которые живут на побережье, либо родственники, где много земли, где много гор, будут ехать на побережье. С Урала кто-то, может, приедет. Дальше здесь у нас отходят все соперники, мы их победим. И вот у нас, пожалуйста, червовый король.
почтовая дама и червовый туз. Семейные пары, 7 пентаклей. За ваши труды вам будет вознаграждение не так быстро, как хотелось бы, но к июлю. Девочки, знакомства для семьи, мальчики, которые одинокие, по 7. Может вообще в течение недели, 7 дней, 7 недель. И причем так, вот знаешь, как, да, этот человек мне подходит, не 100% попадание, но это лучшее, что со мной могло случиться. Я даже не думала, что я могу влюбиться в такого человека. Я даже не думала, что мне может понравиться такой человек. Кто ждет встречи, встреча вот на пороге. Очень хорошая позиция, 2. Спасибо, мои хорошие цыганские карты. Спасибо, мои любимые клиенты. Это событие не намного времени, конечно. Ну, как бы там они заглянуть помогли нам в будущее. Я вас всех благодарю. Спасибо, что вы у меня есть. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Оказывается, это для Ютуба очень важно, когда пишут комментарии. Я расту вместе с вами. Нас уже 200 с лишним человек. Работаем мы с вами 3-й месяц. Вот пошла неделя 3-го месяца. Спасибо, что вы у меня есть. Всем любви, здоровья и всех благ. С вами ваша Татьяна. Пока-пока.